iPhone 11, снимаем экран. Подписка и лайки приветствуются, так ты поможешь нам. Поехали, раскручиваем пару винтов снизу. Разогреваем экран на температуре 150 градусов. Можно использовать домашний фен. С помощью присоски и лезвия создаем зазор. Медиатором проводим по бокам телефона, тем самым достаем его из корпуса. Экран раскладывается влево, как книжка. Подставьте справа предмет, чтобы проще разбирать телефон. Раскручиваем 5 винтов пластины. Снимаем ее, откидываем шлейфы.